В компании WorkTrack есть покрасочная камера. Данную кабину CP14 мы покрасили в ней. Высота данной кабины low, или как у нас говорят дневная, но в нашу покрасочную камеру влезет и топ-лайн. Если нужна качественная покраска кабины, то обращайтесь к нам в компанию WorkTrack. Если что, красят не только кабины Scania.